Добрый день. Значит, есть у нас такая проблема. Вот наша кобылка Роза кашляет. Кашляет. Ну вот еще вчера она кашляла. То есть приступы мы и по утрам в основном. Хотя я было дело слышал и по вечерам. И вот приступы наступают, закашлялась. И кашляет прям вот так вот. Может и без перебоя кашлять. Эта же самая проблема была весной прошлого года. Все, как говорится, мы спихивали на глистов, думали глисты. И я гонял глисты разными препаратами. Как бы такую систему себе завел. И всех лошадей оно, в принципе, действовало. Но у Розы, у этой серой кобылы, хвост зачуханный почему-то продолжал быть. И я смотрю, что он у нее и до сих пор немножко зачуханный. Хотя в этом году уже весной бровермектин орально давал, тот, что в уколах, с повтором через 10 дней. Но она, глисты пошли все-таки, но она продолжала кашлять. Значит, сейчас методом консультации, изучения попробую новый метод лечения на ней. Ну, то есть она силы не теряет, ничего, массу держит, но кашель, конечно, и сопли у нее бывают небольшие сопли, но кашель бывает, приступы сильные, ну такие достаточные. Значит, может это вот хроническое обструктивное заболевание легких, а оно же тоже не дают конкретно там ответа, от чего оно появляется. А если бы это у меня было здесь пыльное содержание или какая-то нагрузка в пыли там или еще что-то, а так простудные заболевания тоже исключаю, потому что температуры нет, у нее не было. И она такая кобыла, что всегда на улице, как бы, поэтому думается, что что-то может все-таки от глистов какие-то последствия. В общем, какой метод лечения на данный момент? Со вчерашнего дня проколол ей Дектомакс. Это от глистов препарат, и он сейчас очень, кстати, против клещей, долго держит, там не меньше месяца. Уколы Дектомакс по инструкции дозирования. Дальше дексаметазон. Тоже уколы. Противоаллергический, противовоспалительный препарат дексаметазон. В форме, потому что он есть в разной форме. Я посмотрел у Вадима Прядко в интернете. Он использует дексаметазон 21. И там дальше слова такие, как изоникотин или что-то вот такое, в таком плане. В общем, можно найти Вадима Прядко и тоже лечение кашля, и там это увидеть. Значит, дексаметазон проколол вчера, тоже по норме, по инструкции. Катозал для усиления обмена веществ. И геповикел, витаминизированный препарат для поддержки печени, внутренних органов. Все по инструкции. Геповикел нужно было ей 50 мл. То есть я и так ей дал вчера 4 укола. Но она как бы уколы у меня принимает хорошо. С морковкой периодично. То есть дал морковку, дал укол. Дал морковку, дал укол. Все в шее внутримышечно. Геповикел нужно... У меня 10-кубовые шприцы. Там нужно 55 примерно миллилитров. Это 5 уколов ей за раз. Я решил дать вот вчера 10 мл, сегодня утром дам 10 мл, днем дам 10 мл. То есть до вечера я ей выколю еще
4 укола этого геповикела, то есть витаминизированный для печени. Ну вот мы сейчас находимся здесь в помещении, кобыла не кашляет. Это буквально, ну, после вчерашнего вот этих манипуляций. Поэтому я планирую это через 10 дней повторить. Но через 10 дней, то есть повторить дексаметазон. А Дектамакс, ну, наверное, тоже повторю. Дектамакс тоже повторю, потому что один ветеринар мне говорил повторить Дектамакс. Хотя он длительного действия препарат, до 28 дней. Но дадим еще дозу, роза нежиребая, думаю, 28 плюс 10 еще будет работать подольше. Так что убьем всех глистов, если они там есть, личинки всякие, может какие-то мелкие паразиты, может какие-то простейшие в легких там завелись, ну неизвестно. То есть точный диагноз, я думаю, ну это может какие-то лаборатории в Москве дадут, если там брать рентгены делать, еще что-то. У нас в Киеве тоже я не знаю, куда там обратиться. У нас это коневодство так развито, что лечим наугад, можно сказать. Ну как, по логике какой-то. Народным подходом. Ну, а лечить нужно, потому что, ну, у меня, вот у нас в селе, например, если такая вот ситуация, то здесь в лошадь никто не верит. Здесь, ну, если она хрипит, кашляет, типа, все сразу сдают на мясо. С нее, типа, толку не будет. Но мне-то толк-то не нужен большой. Мне надо, чтобы она не кашляла, не хрипела и жила. Да, мы все иногда покашляем. Люди болеют, и бывают и хроническими, не только. В основном там 90% людей имеют разные хронические заболевания. Так что этих всех людей, ну, нужно на мясо. Даже и не только хронические, и эти, которые наследственные. Так что всех людей где-то утилизировать. Поэтому вот у меня подход такой, что мы будем лечить до последнего. Даже если ветеринар нам скажет, что на мясо толку не будет, мы будем пробовать что-то. Так, роза некрасиво повернулась. Девочки, мальчики ждут уже на выход. Вчера же этим красавцам тоже дал Дектамакс, уколол обеим. Ну, им буду без повтора, то есть у них все нормально. Это их от клеща убережет на месяц минимум. И прогонит глисты, все виды. Роза, ты уже хочешь отвязаться, да? Так, сейчас Розе нужно дать укол. Я попробую сейчас продемонстрировать. Роза, ну, чухаться хочет опять. Вот она вот такая любительница может чухаться, я не знаю. Как ей уже? Что ей уже гонять можно? Да, Роза? Тебе уже всеми видами средств прогнали. Ну, кашлять перестала, носик сухой, смотрите. По утрам кобыла была, ну, было то с одной ноздри, то с двух, густые. Ну, посмотрим, понаблюдаем за ней. То есть я ничего скрывать не буду. Если я ошибаюсь, значит, сделаем хуже. Ну, будет моя вина, грех перед Богом. Но ничего другого, мне просто нет выхода, как пробовать своими средствами лечить. Так что вот такая вот ситуация. Пока улучшения картины вижу. Дектаметазон, возможно, сработал сильнее, чем что-то другое даже. Повторим через 10 дней. Будет видно. Сейчас попробую дать укол на камеру. Ну, наверное, на камеру не получится, потому что камеру нужно держать. Так что уколы давать, продезинфицировать место и как бы стандартным методом в шею. Все, пока. Буду результат лечения тоже выложу. Если вот какой-то период времени убедимся, что кашля нет, об этом расскажу. Что-то увижу после дегельминтизации опять, тоже расскажу. Всем пока, будьте здоровы. И ваши питомцы. Так, наши герои, герои восточных сказок, так сказать. Кобылка, которая у нас проявляла агрессию.
Коля, ну кантарка твоя, ну стоит многого. Где ты ее взял такую? Это не та, что у меня была когда-то. Красивая. Вот это мне нравится, что слышишь, оно так было хрест-нахрест вот это перед лицом. Ты так сделал, была по-другому, да? Не, она уже не агрессивна. Да она вообще золотая, смотри. А жеребенок, он золотой, просто золотой. Кусачка. Кусачка, ну он золотой пацан, ничего не боится, ни трактора, ни машин, ни людей. О, какой конь. Настоящий. Смотри, какой. Да, ну крепыш. Дай-ка я его так сниму, смотри, какой красавец. Какая стоечка, какая шея. Вот какой. Красавец. Мужчина. Как он тебе, Коль? Проблемы создает, не? Или нормально? Не обращай внимания. Да. Растет себе человек. Мужчина растет и все, да? Так смотри, какой он ручной, смотри. Хоть бы что, смотри. Не боится, вот подошли к нему. Бери на балкон его в город и все. Смотри, какая спина. Моя рука и вот его спина. Какой красавец. А? Смотри, какая грива. Должен быть хороший. Да. Да ты шо. У меня есть просто казахи на канале любители лошадей. Так вот, я думаю, что... Да, им нравится. Не, они не едят. Они не едят. Они не едят. Они и едят, и занимаются с ними. Посмотри, какой красавец. И лялька успокоилась. Ну, смотри, она успокоилась. Она жеребилась. Коля, а вот это ты и сделал, вот эту вот вертушку такую? Конечно, Красотульку. а Смотри, какая красота. Вот моя рука, смотрите, никто никого не кусает, не бьет. Красавец. Сумки. Ага. Вот это кони. Вот это лошади. Смотри, а лялька в яблоках стала, смотри. Да. Вот тебе трава, вот тебе майская роса, лучшая овса, да? Чи ты даешь овесик? Трошки даю. Немножко даешь, да? А как же я буду? Потому что работает, потому что она в яблоках, Коля, мы ее покупали, она такой не была. Как сейчас. Коля, она поменялась, я тебе говорю, она в яблоках не была никогда. Была? Когда? Тоже когда брали? Нет. Она была гнедая. Просто сейчас кушает трошки бубку. И в яблоки пошла. Красавица. Так она и работает? Да, она... Что на нее? Она меня, ну... Не подводит? Нет. Красавица. Одна. Ну и малый, я смотрю. Малый просто. Смотри какой. Никто с ним специально не занимается. А он такой породы человеческой. Смотри. Послушный. Смотри, я его веду, он идет. Смотри. Пошли, малый, пошли, малый. Ах ты красавец. Ах ты, Рокки. Эх ты, ушки твои на макушке. Смотрите, какой конь. Вот бери, садись на него. Я сейчас на руку положил. Хоть бы шо коню. Хоть бы шо. Давление на спину держит. Давление на спину держит. Смотри, подмышку его взял. Подмышку вожу. Хоть бы шо, смотри. О, бороться хочет. Это казахский конь. Настоящий. Красавец. Я его чуешь подмышку, а он давай бороться. Через 2 дня после лечения Розы от кашля утром заходим в конюшню. Тихо. Никто не кашляет. Проверяем нашего пациента на наличие выделений из носа. Нос сухой, чуть-чуть есть прозрачная, но не мутная, не гнойная, как было раньше. И вот тут и у этих такое, это как бы нормально. Некоторые выделения нормальные из носу. Главное, они должны не быть
большими. А вот это то, что было 2 дня назад. Вот такое выпадало у розы. Так что, как пациент, Роза, как самочувствие? Ага, хорошая моя девочка. Красавица. Сейчас идем кататься. Снимем тебя еще в движении. Сегодня проколол с утра гиповикел. Те 55 миллилитров, что должен был ударить, говорю, уколоть сразу. Колол постепенно по 10 миллилитров 2 раза в день. Сегодня с утра закончили. Так что больше никаких уколов давать не будем. Вот это вот только повторим. Уже получается через 8 дней. Дексаметазон и Дектамакс, наверное, повторим. Хвост не зачуханный, кашля нету. Что, идем кататься, Рики? Да? Ясминка, а ты как? Кусаетесь тут с Рики вы, да? С Рики у вас война? Хорошая моя. Вот. Роза, Роза, а ну выглянь сюда. Роза, выглянь сюда. Розочка, Роза, ты где? Сейчас скажи, что ты не знаешь, как тебя зовут. Вот, молодец. А вот так очередной раз мы прокатываемся. Прекрасное солнечное утро, весеннее. Ну, чуть пробежим рейс. Стоп. Сави. Рики и Роза. Роза, конечно, тянет неимоверно. Это мы в сторону домой. Лошади спешат. А вот так мы идем в сторону от дома. Уже намного сдержаннее. Темп тише. Ясмина спереди сдерживает. Ясмина играет лидера в этом табуне.
не дает им разогнаться. Молодец. Притормаживает их. Не знаю почему такое поведение, но интересно. Рик. Ветер сегодня. Роза периодически еще раз-два откашливается, но таких приступов затяжного кашля нету. Будем наблюдать дальше. Дай бог поправится. Соби. На тягу ей это все не влияет. На задышку тоже. Так что я думаю, что ничего страшного там нету. Ах, Ясминка тормозит. Ах, Ясминка тормозит. Хотя. Молодец. Порядок должен быть в библиотеке. Молодец. Притормаживает их, не дает им. Разогнаться. Идем на тормоза, да? Ну шагом чуть-чуть. Давайте шагом. Хорош. Хорошо еще остались такие просторы, где можно встретиться с диким зверем. Не боишься отпустить лошадей, чтобы не засеяно ничего. Есть немножко таких дорожек.